Добрый день, дорогие слушатели. Хотел рассказать вам о своей покупке на AliExpress. Называется она беспроводной дверной звонок с пассивным инфракрасным датчиком движения. Значит, название его, вот я написал, Смирнит. Думаю, на AliExpress вы легко найдете по такому названию этот прибор. Да? Значит, он состоит из приемника. Вот. Приемник. Вот он. И сам датчик движения. Зачем мне понадобилось это устройство? Для того, чтобы создать сигнализацию дополнительную для своей машины, которая стоит под балконом. Я живу в многоэтажке. Вот, и решил дополнить сигнализацию, что в машине вот такой вот сигнализации, которая мне непосредственно сообщит в квартиру о проникновении в машину злоумышленника. Да? Вот, датчик движения как раз и сообщит, передаст на вот этот приемник вот, с сигналом, что что-то не то, да. Значит, расстояние, на которое он может передавать по инструкции, 280 метров. Ну, довольно много и достаточно. Так, значит, ну, продемонстрирую вам, как он работает. Вот вы посмотрите. Вот непосредственно этот приемник, а вот датчик. Значит, запитывается. Датчик может запитываться вот тремя такими пальчиковыми батарейками. Такая батарейка идет, ну, сигнализацию у меня идет. Так, и запитывается, ну, с помощью зарядки, видите. Так, значит, смотрим. Рука. И вот произошло срабатывание. Срабатывание сигнализации, да. Этот блочок может непосредственно находиться там или на балконе, или в комнате. Он как раз и сообщит о том, что произошло что-то не то в машине. Сам датчик движения я укреплю в машине, могу там на заднем, где-то там сзади укрепить его. Крепится он. Ну вот, идут, конечно, такие вот крепления. Вот. Вот крепление, вот крепление для датчика. Ну, я посмотрю, как я смогу там укрепить. Могу на скотче укрепить, неважно. Важно, чтобы этот датчик осматривал салон. Вот, ну и, значит, таким образом я решу проблему свою, значит, с охраной автомобиля, потому что я живу в многоэтажке, а стоянки у нас переполнены. Вот, и я ставлю свою машину под окном. Значит, тут в этом устройстве несколько режимов, но я взял только вот режим охраны. Сейчас вот по инструкции мы можем посмотреть, сколько режимов. Вот видите, инструкция на английском языке. Я выбрал режим охраны. Значит, как выбираются эти режимы? Вот с помощью вот этих кнопочек, так, которые находятся в этом блоке приема. Вот, раз, два. Так, и с другой стороны посмотрим. Вот тоже две кнопочки. Я думаю, значит, любой чисто интуитивно там смог определиться, как установить этот режим. Так что ничего сложного, все нормально. Спасибо за внимание. Вот. Удачи!